За 700 лет до Рождества Христова пророк Исаия провозгласил: «Итак, сам Господь даст вам знамение. Вот дева в чреве примет и родит сына, и нарекут ему имя Эммануил», что значит «с нами Бог». Чтобы создать последовательную картину Рождества Христова, я буду прибегать к содержанию двум Евангелиям, в которых описывается рождение Иисуса Христа. Это Евангелие от Матфея, 1 глава, с 18 по 23 стих, и Евангелие от Луки, со 2 главы, с 1 по 20 стих. Рождество Иисуса Христа было так. По обручении Марии, его матери, с Иосифом, вот здесь мы остановимся, сделаем небольшую паузу и обратимся к обычаям того времени, потому что они будут играть роль в нашей проповеди. Мария и Иосиф по обычаям того времени, перед тем, как сочетаться брачными узами, друг с другом обручались. Это прототип современной помолвки. Но по силе, по содержанию она была как брачный контракт. Вот. После обручения, все так делали, того обычая женихи и невесты в то время. После обручения они еще 1 год жили раздельно, каждый у своих родителей, для того, чтобы показать непорочность и чистоту невесты. Если все хорошо, то жених приходил в дом невесты и в торжественной процессии уводил ее в свой дом. Но если же оказывалось, что в течение этого года она беременна, то, как написано во Второзаконии 22 главы 23-24 стиха, он мог привести на суд к старейшинам, к городским воротам, и невесту такую, порочную уже, могли бы забить камнями, но насмерть. Также могли бы и жениха предъявить как претензии, как соучастника в этом процессе. Вот. В таком положении Мария и Иосиф как раз находились в таком годичном ожидании. И прежде, нежели сочетались они, оказалось, что она имеет в чреве от Духа Святого. Матфея, 1 глава, 18 стих. Между тем, физической близости между ними не было. И Иосиф, муж ее, будучи праведен и не желая огласить ее, хотел тайно отпустить ее. Но когда он помыслил это, се ангел Господень явился ему во сне и сказал: «Иосиф, сын Давидов, не бойся принять Марию, жену твою, ибо родившийся в ней есть от Духа Святого. Родишь же сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их». Матфея, 1 глава, 19-21 стих. Проснувшись, Иосиф поступил так, как повелел ему ангел Господень. Принял жену свою Марию и не знал ее, то есть не вступал с ней в супружеские отношения, пока она не родила сына своего первенца, и он нарек ему имя Иисус. Как я уже говорил, чтобы показать последовательность происходящих событий Рождества Христова, я буду использовать также Евангелие от Луки 2 главы. В те дни вышло от кесаря Августа повеление сделать перепись по всей земле. Эта перепись была первая в правлении Квириния Сирией. И пошли все записываться, каждый в свой город. Пошел также Иосиф из Галилеи, из города Назарета, в Иудею, в город Давидов, называемый Вифлеем, потому что он был из рода и дома Давидова, записаться с Марией, обрученной ему женою, которая была беременная. Евангелие от Луки, 2 глава, с 1 по 5 стих. Некоторые скептики, ранее ссылаясь на упоминание о правлении Квиринием Сирией с 6 по 11 годы по Рождеству Христову, говорили, что это не совпадает со словами Луки о том, что он правил Сирией до рождения Иисуса Христа. Но это было недолго, потому что на одном из найденных римских памятников была надпись, что Квириний правил Сирией дважды. И то первое правление было до Рождества Христова. Следовательно, и перепись населения он мог производить дважды. И та, которая упоминается в Луки, была первой. Фразу «перепись по всей земле» это следует читать по всей Римской империи. И нам кажется сейчас странно, что перепись не происходила по фактическому месту жительства человека. Но из других источников известно, что на Востоке это делалось именно так.
Когда же они были там, наступило время родить ей. И родила сына своего, первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было и места в гостинице. И сбылось пророчество Михея, сказано в 5 главе 2 стиха. «И ты, Вифлеем Ефрахва, мало ли ты между тысячами иудинами? Из тебя произойдет не тот, который должен быть владыкою в Израиле, и которого происхождение из начала от дней вечных». В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную сторожу у стада своего. Вдруг пристал им ангел Господний, и слава Господня осияла их, и убоялись страхом великим. И сказал им ангел: «Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак: вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях». И внезапно явилось с ангелом многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающее: «Слава вышних Богу, на земле мир, в человеках благоволение». Евангелие от Луки, 2 глава, с 8 по 14 стих. Первым из людей, услышавшие о рождении Иисуса Христа, были пастухи. Несмотря на свое низкое положение в обществе, Господь, ангел, озвучил им великую радость, которая будет всем людям, и дал знак, что младенец будет в пеленах лежать в яслях. Ясли, как уже акцентировалось внимание, это кормушка для животных, в которые ложили сено, солому или траву, если это было летом. Пастухи, поспешив, пришли, нашли Марию, Иосифа и младенца, лежащего в яслях, и, увидевши, рассказали о том, что было возвещено им о младенце сем. И все слышавшие дивились тому, что рассказывали им пастухи. А Мария слагала все слова сии в сердце своем. И возвратились пастухи, славя и хваля Бога за все то, что слышали и видели, каким сказано было. Евангелие от Луки, 16 глава, 20 стих. Чтобы сохранить хронологическую последовательность событий, мы опять вернемся к Евангелию от Матфея, ко 2 главы. Посещение волхвами или мудрецами с востока младенца Иисуса Христа было не сразу по его рождению, а спустя около 2 лет. Нам об этом косвенно говорит само Евангелие. Вот, например, когда волхвы пришли и увидели младенца и матерь его уже в дома, а ангел им, когда говорил пастухам, он еще лежал в яслях, в пеленах. Также второй Ирод, на что мы можем обращать внимание и с уверенностью сказать, что происходило спустя около 2 лет. Ирод сконцентрировался внимание на детях от 2 лет и ниже по времени появления звезды, который выведал от волхвов. Вот поэтому, упираясь вот на эти стихи, на это сказанное, можем сказать, что не сразу было посещение волхвов, а спустя где-то около 2 лет. Когда же Иисус родился в Вифлееме Иудейском, в дни царя Ирода пришли в Иерусалим волхвы с востока и говорят: «Где родившийся царь Иудейский? Ибо мы видели звезду его на востоке, и пришли поклониться нему». Услышав это, Ирод встревожился, и весь Иерусалим с ним. И собрал всех первосвященников и книжников народных, спрашивал у них: «Где должно родиться Христу?» Они же сказали ему: «В Вифлееме Иудейском, ибо так написано через пророка». И процитировали ему пророка Михея, который записано вот у Матфея: «И ты, Вифлеем, земля Иудина, ничем не меньше воеводства Иудиных, ибо из тебя произойдет вождь, который упасет народ мой Израиля». Кем эти были мудрецы с Востока и какие должности они там занимали, сказать затруднительно, невозможно. Многие словы ссылаются, говорят, что они могли знать пророчество Ваалаама, говорившее когда-то о восходящей звезде Иакова. Это числа 24 глава, 17 стих. Они также могли получить эту информацию от иудейских богословов, которые переселились в их страну и принесли с собой ветхозаветное писание. Также эти восточные мудрецы изучали небесные светила. Они сами сказали Ироду, что видели звезду царя Иудейского на востоке и пришли поклониться ему.
Нет ничего удивительного в том, что царь Ирод встревожился, и весь Иерусалим, то есть имеется в виду все его окружение придворное. Дело в том, что сам Ирод не был законным наследником престола Давидова. Более того, он вообще не был потомком Иакова, но, происходя от Исава, являлся идумеянином. Он правил Палестиной с 37 года до Рождества Христова по 4 год по Рождеству Христову. Большинство иудеев ненавидели его и не считали его своим царем, хотя он немало сделал для страны. И если родится тот, который обещанный законом и имеет право на престол, то власть Ирода, конечно, окажется под угрозой. И интересно отметить, что Ирод догадался, а возможно он и знал, читал Писания и пророков знал, что родившийся царь иудейский и Христос одно и то же лицо. На вопрос Ирода он конкретно спросил, где должно родиться Христу. Первосвященники и книжники, сославшись на пророков, точно указали местонахождение в Вифлееме Иудейском. Призвав тайно волхвов, Ирод выведал у них время появления звезды и послал их в Вифлеем с условием, чтобы на обратном пути они рассказали Ироду о точном месте нахождения Иисуса Христа, якобы он тоже хочет пойти поклониться. Волхвы пошли. Относительно звезды, которая шла впереди волхвов и остановилась над местом, где находился Христос-младенец, у меня точных данных нету, а говорить какие-то предположения, я считаю, не конкретно. Поэтому я это опускаю. Не знаю. И, войдя в дом, увидели младенца с Марией, матерью его, и, пав, поклонились ему, и, открыв сокровища свои, принесли ему дары – золото, ладан и смирну. Матфея, 2 глава, 11 стих. Заметьте, что волхвы поклонились не Марии, не Иосифу, а младенцу Христу. В принесенных дарах символически усматривается такой земной путь Иисуса Христа. Золото как царственную божественность и чистоту. Царь царей, Господь господствующих. Откровение 19 глава, 16 стих. Ладан как благоухание безгрешной жизни Христа. Смирна, она же мирра, которая использовалась для бальзамирования умерших, как жертвенную смерть на кресте во искупление грехов всего человечества. После поклонения волхвы, получившие во сне откровение не возвращаться к Ироду, иным путем отошли в страну свою. Матфея, 2 глава, 12 стих. После посвящения волхвов ангел Господний является во сне Иосифу и говорит ему, чтобы он с Марией и Иисусом бежал в Египет. Причина была в том, что Ирод хотел убить младенца Иисуса Христа. Под покровом ночи Иосиф с семьей оставляет Вифлеем и направляется в Египет. И там был до смерти Ирода. Да сбудется реченное Господом через пророка, который говорит: «Из Египта возвал я сына своего». Матфея, 2 глава, 15 стих. Как только Ирод понял, что волхвы ослушались его, и точного местонахождения Иисуса Христа ему не узнать, тогда Ирод увидел себя осмеянным волхвами, весьма разгневался и послал избить всех младенцев в Вифлееме и во всех пределах его от 2 лет и ниже, по времени, который выведал от волхвов. Об избиении младенца в Вифлееме написано только у Матфея. Даже иудейский историк Иосиф Флавий ничего не написал про это убийство. И это неудивительно. Дело в том, что за Иродом тянулся след многочисленных убийств и бесчинств. Он даже убил собственных детей и жен только за того, что ему там что-то в голову пришло, как бы они против него заговор какой-то там устраивают. И поэтому на фоне вот этих многочисленных убийств, которые тянули за Иродом, убийство детей в каком-то городке могло остаться просто незамеченным. Матфей говорит об избиении младенца в Вифлееме, как об исполнении пророчества Иеремии, 31 глава, 15 стих. «Глас в раме слышен, плач и рыдание и вопль великий. Рахиль плачет о детях своих и не хочет утешиться, ибо их нет». Эти слова первоначально относились к оплакиванию израильских детей, погибших в Вавилонском плену в 586 году до Рождества Христова. Матфей проводит параллель между той и этой ситуацией, ибо там и здесь дети иудеев погибли от рук язычников.
Параллель усиливается еще тем, что гроб Рахили находился, которая считалась праматерью еврейского народа, находился неподалеку от Вифлеема. О ее плаче над погибшими детьми Матфей говорит, конечно, символически, образно, так, аллегорически. По смерти же Ирода ангел Господний во сне является Иосифу в Египте и говорит: «Встань, возьми младенца и матерь его, и иди в землю Израилеву». Иосиф так и сделал. Но когда он услышал, что территориями Иудеи, Самарии и Идумеи правит Архилай вместо отца своего, это был жестокий, капризный тиран, психически неуравновешен по причине постоянных браков в семье Ирода. Убоялся туда идти, но, получив во сне откровение, пошел в пределы Галилейские. 2 глава, 19-22 стих. Галилеей тогда управлял другой сын Ирода, Антипа, который был более человечным по сравнению с Архилаем. И, придя, поселился в городе, называемом Назарет. Да сбудется реченное через пророков, что он Назареем наречется. Название того времени для того места Назареем – это было унизительное прозвище. Дело в том, что в Назарете размещался римский гарнизон, наблюдающий за порядком в северных районах Галилеи. Поэтому евреи сторонились и обходили это место стороной. А тех, кто жил там, они презирали и ненавидели. И вот такое прозвище, как «назарянин», звучало как оскорбление, как презрение, как пренебрежение. И вот вспомните, характерная реакция Нафанаила, услышавшего, что Иисус из Назарета, сказал: «Из Назарета может ли быть что доброе?» Это Иоанна 1 глава, 46 стих. Все это соответствует пророчествам, которые говорили, что Мессия будет презрен и умолен. Вот, дорогие братья и сестры, при таких обстоятельствах, с такими подробностями было Рождество Иисуса Христа. Сыну Небесного Отца, Творца Вселенной и всего, что нет, Творца неба и земли и всего, что на ней, придя на землю младенцем, не нашлось места у людей, а только в хлеву у животных в яслях нашлось ему место. Грешный мир встретил нашего Господа не с цветами, а с желанием убить его еще младенцем. Но своим приходом в этот мир Иисус Христос принес нам великую радость, про которую говорил ангел пастухам. Радость того, что Христос своей смертью на кресте искупил нас от грехов для Царства Небесного. Также мы можем радоваться и радость того, что верующий в Иисуса Христа наследует жизнь вечную. Радость того, что через Иисуса Христа мы становимся детьми Божьими. Ну, а раз дети, то что? То и наследники Царства Небесного. Радость того, что Христос ходатайствует за нас перед Отцом Небесным. Радость, что Он послал нам Духа Святого, который нас научает, утешает, а при необходимости и уличает. Радость от того, что сам Иисус Христос готовит нам небесные обители и ждет нас, и встречает нас лично. Да много чего радости может быть, чему мы можем радоваться, всего, что написано в Евангелии. Поэтому, братья и сестры, с радостью будем встречать это Рождество и праздновать в своем сердце. Это в первую очередь, чтобы эта радость выливалась на всех окружающих. Все это будем делать во славу Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Давайте помолимся. Давайте помолимся. Если есть у кого-то на сердце, помолитесь, и я завершу. Молились? Отец Небесный, Ты так нас возлюбил, Господи, что послал Сына Твоего Единородного, чтобы каждый верующий Его не погиб, но имел жизнь вечную. Слава Тебе, Иисус Христос, за Твой приход сюда, в этот мир, за те страдания, которые Ты выдержал, за то борение в Гефсиманском саду, за победу на кресте. Слава Тебе за все. И сегодня мы с радостью будем праздновать это в своем сердце, праздновать Рождество Христово.